Небрежно бросив горсть камней, волнением берег накрывало, и становилось все страшней. И сколько ж в нем таится силы, какая бешеная страсть. Но ведь порой бывает милым, в объятия хочется упасть. Deep in the ocean, wild and free, power and passion endlessly, danger and beauty side by side. I want to drown in your tide, crashing and whispering your song. Here in your arms is where I belong. Sometimes you scare me, sometimes you heal, but only with you can I